вы знаете, у моей кошки есть котята сегодня. Я вам не показывал белых, но я вам покажу новеньких. Смотрите, смотрите. Не миллионочка. Ух, раньше не видно. Вот теперь не видно. Какой милашка. Вот какой. Вот он. Миленький какой, любимчик. Вот какой. Не получается видеть. С маленькими котятами не получается. Мам, с маленькими котятами... Там на них не вселся? Нет, вот. Под одеялом. Нет. Вот два, а вот еще один. Понятно. Прибежал сюда. А, смотри, какой. Хорошо.